Лето – это отличное время для путешествий, и сегодня я отправляюсь туда, куда многие мечтали попасть с детства – в дом на дереве. Шум ветра, качающиеся макушки деревьев, хруст ломающихся веток, великолепные лесные ароматы, незабываемые впечатления. А вот и еще один лесной подарок – целая поляна лисичек. Ужин сегодня будет вкусным. Вдалеке уже виден мой приют на сегодня. Скоро сильнейший ливень, так что нужно поспешить занять место в уютном доме на дереве и насладиться видами леса с высоты, в тепле и комфорте. Да, погодка сегодня хорошая. Очень ветрено. Я бы даже сказал, наверное, штормит. Макушки деревьев вот так вот шатает, мотает во все стороны. По прогнозу обещали сильнейший ливень. Но пока его не предвидится. А вот такой сильнейший ветер меня немного настораживает, ведь мне сегодня предстоит посетить дом на дереве. И если вдруг вы еще не знаете, этот дом на дереве построил Виктор с канала «Лесные тайны». Надеюсь, меня сейчас хорошо слышно. Специально надел микрофон для того, чтобы ветер отсечь. По дороге собрал немного грибов. Здесь вообще место очень хорошее с той точки зрения, что здесь есть и ягоды. Вот прям тут рядышком малина растет. Вчера мы по дороге в избушку на лесной кордон вместе с Виктором объелись земляники. И, кстати говоря, вчера еще была очень неожиданная встреча для нас с медведем. Благо он был на расстоянии метров 150-200, нас не заметил. И аккуратненько мы ушли. Даже и такие встречи могут произойти в лесу. Садитесь поудобнее. Надеюсь, сегодня медведь ко мне не придет в лесной домик на дереве. Желаю вам приятного просмотра. Очень необычное строение. По вместимости вполне себе прям вот так вот. Позволяет здесь переночевать одному человеку с печкой. То есть печка здесь лежит. Ну, естественно, я заранее попросил Виктора печь оставить здесь, потому что я сюда приду, чтобы мог ее затопить. Обалденнейший видок из окна на лес и на шатающиеся деревья. Единственное, скажу сразу, первые минут, наверное, 5, когда сюда поднимаешься, находиться немного страшно от того, что, ну, во-первых, понимаешь, что находишься на высоте, ну, от земли там 2,5 метра, наверное. Но не это самое страшное, а страшное вот эти вот... Да-да, вот эти звуки. Дерево хрустит, сам дом стоит и установлен на основаниях, которые привязаны к деревьям, к 4. И за счет вот этого сегодняшнего штормового ветра эти деревья шатаются, и, соответственно, вся конструкция дома тоже шатается и хрустит. Надеюсь, что домик меня выдержит на дереве, потому что я бы все-таки хотел здесь провести хорошо время, приготовить вкусную еду, отдохнуть в лесочке таком обалденнейшем.
Это хорошо, то есть я вовремя сюда дошел, и дождь начался сейчас. Вообще, по прогнозу, дождь должен был быть прям вот с 12 и до 5, по-моему, вечера. Я сюда пришел в 11:30, прям вот за полчаса до дождя, и сегодня гидромедцентр нас, точнее меня, не обманул. Тем не менее, и в сапоги надел, как положено, и костюм вот этот водоотталкивающий, защитный. Так, ладно, пока еще дождь сильный не начался, я, наверное, по-быстренькому вешаю занавеску и пойду какую-нибудь полочку сделаю. Вообще, конечно, лучше бы 2-3 их сделаю. Хозяин, естественно, разрешил мне делать какие-то нововведения, вводить здесь. То есть он к этому отнесется нормально и претензий не будет. А здесь под домом на дереве вот очень удобно стоять, как беседка такая своеобразная. Дождь меня не касается здесь. Он идет где-то там. На улице температура градусов 15, и печь мне нужна не для того, чтобы согреться, а скорее для того, чтобы просушить мои вещи немного. Это во-первых, чтобы они не вбирали влагу вот эту вот лесную. Ну и во-вторых, приготовить себе здесь, наверное, даже уже ужин. Льет и льет. Атмосфера прям вот такая. Супер. Не зря приехал. Вообще люблю такие поездки, вылазки в чужие какие-то строения, в чужие дома. Как бы это кому-то не показалось странным. Ну, вот так вот. Я не считаю, что это плохо. Тем более я всегда приглашаю там того же Виктора, да, или тех, к кому я приезжаю в гости, например, к Андрею Форестпанку. Всегда приглашаю их посетить свои места. И вот совсем скоро должен приехать Андрей, как раз таки Форестпанк, в Самару к нам. И я думаю, мы с Серегой вместе сможем показать ему многие интересные места. По крайней мере, программа уже у меня запланирована на 4 дня. И я даже планирую снять об этом видео. Попробуем посетить все самые интересные места нашей Самарской области и объединить это все в одно видео. Ну а там уже судить вам, какое строение понравится больше,
какое оно вообще, какое лучше, какое холоднее, теплее, на ваш взгляд, у кого строение самое лучшее местоположение. Это уже будете решать вы в комментариях под следующим видео. Ну, надеюсь, под следующим, да. Не знаю, контент-план такой идет хаотичный. Лето, сами понимаете, то есть и у меня и усадьба строится, я занимаюсь там постоянно, на стройке нахожусь. Ну и плюс ко всему такие поездки, они как разгрузка для меня в первую очередь, и в том числе, надеюсь, и для вас.
Ой, на самом деле большая удача, что сегодня удалось найти мне лисички. У меня в моем регионе, да, в Самарской области, у меня их не так много, сколько я их не искал, но я не находил. Знаю, что Илья Колчин с канала Тайные Тропы знает, где их можно найти. Сосед по участку, кстати, мне тоже подсказывал. Но я так в итоге все места и не выбирался. А здесь прям вот 100 метров от этого домика на дереве великолепного. И пол кастрюльки лисичек набрал. В связи с чем у меня мой рацион питания сегодня немножко изменится. Я вообще думал просто мясо пожарить с хлебом поесть. Был бы лук, можно было бы лисички с луком обжарить. Но в принципе и без лука я их пожарю и посолю. Обожаю их. Сейчас почищу там от земли немножко, да, порежу. Попробую немного отмыть даже. То есть у меня есть вода, тем более тут и Витя оставлял воду 2-литровую. Немного их отмою и пожарю. Сделал такие маленькие полочки Виктору в подарок. Если это можно так назвать. Но на самом деле вот я ему свечки оставил еще. Я смотрю, у него здесь их нету. Они пригодятся однозначно. То есть вечером сидеть со свечками и смотреть в окошко. Супер. Хороший домик. Я повторюсь, поначалу было немножко страшно, когда вот зашел, и вот этот постоянный скрип деревьев, то есть то с одной стороны, то с другой стороны, было непривычно и некомфортно. Сейчас адаптировался, успокоился, понял, что это нормально для этого строения, и забил. Хотя дом даже чуть-чуть шатается. Прям совсем малость. Кстати, может быть, если вам интересна история про медведя, вчера, как вообще состоялась встреча с ним. Те, кто неверующие фомы, могут перемотать на пару минут вперед. А те, кто хотят услышать, что вообще вчера произошло, для вас я расскажу эту историю. В общем, вчера мы отправились одним днем в избу на лесной кордон. С утра туда пришли, сделали все дела и идем обратно. Я Виктору говорю: слушай, мы сколько сюда ходим, и ни разу не видели, не встречали животных. То есть, я сколько в Самаре у нас хожу по нашим лесам, лосей там раз 15 видел, косуль, это вообще их постоянно наблюдаю. Лисы, зайцы, это, в порядке вещей нормально. Кабанов, на кабанов 3 раза я натыкался, то есть, благо они были по одному. Вру, один раз кабаниха была с кабанятами, с кабанчиками своими маленькими. Я прям затихарился, и они мимо прошли, и слава богу. Так вот, вчера только я эту фразу произнес, что вот сколько мы ходим на лесной кордон, совершенно дикий лес, избы, которые заколочены решетками металлическими, то есть это целенаправленно было сделано от медведей, это 200%. Двери, как все пишут в комментариях, как положено, там открывались все наружу, чтобы опять же медведь, шатун какой-то не мог зайти. По информации Виктора, здесь медведей нету. То есть они есть в заповеднике, там в 50 километрах, буквально рядышком. Но здесь нет. То есть, по крайней мере, никто их не видел и не встречал. Хотя, с другой стороны, никто и в лес-то, по сути, особо и не ходит, да? Грибники только, охотники. Я вот здесь их даже и не видел, и не слышал. Один раз слышал, вру. В избе там. Так вот, только произнес эту фразу, и через минуту прям я вот каким-то интуицией или чем, не знаю, какой-то шорох услышал вдали. Я говорю: подожди, Вить, дай остановись, послушаем. Мало ли, какое животное там, да. Останавливаемся. По сторонам оглядываюсь, никого не вижу.
Потом вглядываюсь метров, наверное, в 150 от нас, между деревьев, какое-то животное. Я сначала подумал, что это лось. Потому что, ну кто еще может быть? То есть что-то большое, явно больше кабана, но меньше взрослого лося. То есть что-то такое среднее между кабаном и... Ну, я не знаю, как объяснить. Но я думал, что какой-то лось довольно-таки такой молодой. Так вот, я вглядываюсь. И потом на мгновение я вижу, когда происходит движение, я по движению вижу, что это не лось, это не кабан, это 200% медведь. То есть, вот такая сутулая осанка, он, видимо, мордой там что-то землянику ел, скорее всего. Тут земляники сейчас море, и ягоды вообще, в принципе, и малина. Он, видимо, по земле собирает ягоду, и движения такие тяжелые, такие еле-еле ленивые, движения лапами. И я к Вите оборачиваюсь, говорю, это медведь. Говорит, 200%. Просто, видимо, был увлечен ягодой, и как бы ему пофигу было на нас, слава богу. Вот, и таким вот образом вчера мы узнали, что рядом с избой, с лесным кордоном, прям, наверное, метров 400 на обратном пути, когда мы уже уходили, метров 400 от избы, был медведь. Вот так вот. Теперь будем ходить с поправкой на данную ситуацию и, соответственно, будем больше шуметь, больше разговаривать, когда зашли в лес. Вот. Ладно, готовлю ужин и буду отдыхать. Пахнет великолепно. Еще 2 свиных стейка у меня есть, их тоже пожарю. И я думаю, сегодняшний день у меня удался. Свежесобранные грибочки, как раз на 1 порцию. И 2 куска мяса. Главное, чтобы на такие запахи медведь сюда не пришел. А так классно. Место чудесное. Создается впечатление, что на корабле плывешь, потому что постоянно какая-то качка идет небольшая, за счет ветра, который раскачивает деревья, и постоянно сам дом тоже качается то вправо, то влево, как будто бы плывешь куда-то на корабле. Я думаю, спать здесь будет вообще просто шикарно. Наверняка и вы тоже ходили в лес и встречали каких-то диких животных. Было бы интересно узнать, при каких обстоятельствах это произошло и с кем конкретно вы встретились, с каким животным. Там кабан, лиса, заяц. Если бы, друзья мои, вы знали, это просто шик, блеск, какое-то великолепие вкуса. Я очень люблю лисички. И сегодня, можно сказать, сбылась чуть ли не мечта. То есть последний раз я ел лисички в Белоруссии, в Бресте, год назад. У меня есть хлеб, но я даже не буду его доставать, чтобы не портить весь вкус. И чтобы полностью прочувствовать всю эту гамму ощущений. Так, и посмотрим, что со стейком. Я думаю, он тоже готов.
Чудо, чудо чудное. Жизнь удалась. Как хотите, но я бы на вашем месте сам себе бы сейчас завидовал. Обалдеть. Просто обалдеть. Грибы великолепны. Тяжелая дорога, плюс еще надо учитывать, что я уже в Чувашии 3-й день, поэтому сегодня я, наверное, не буду дожидаться совсем уже темноты, и часов там в 8-9, как начнет темнеть, лягу спать. Чтобы завтра пораньше встать и поехать домой в Самару. Да, как на корабле. Качается.
Друзья, я думаю, на этом на сегодня все, потому что завтра буду рано вставать. Не знаю, будет ли время у меня еще завтра что-то поснимать или нет. Повторюсь, длинная дорога. Получается 2 съемочных дня и 3 полных дня, проведенных здесь, в республике Чувашия. От себя хочу сказать спасибо огромное Виктору за гостеприимство. Спасибо ему за возможность посетить этот дом на дереве. Обязательно подписывайтесь на канал «Лесные тайны», смотрите его видеоролики, передавайте ему привет в комментариях от меня. Это был канал «Лесной строитель» и я, Алексей. Пока-пока.